Сегодня готовлю самые вкусные хрустящие кабачки, без масла и без жарки. У них золотистая хрустящая корочка снаружи, нежные сочные внутри и насыщенный сырный вкус. А секрет идеальной корочки в простом способе с пакетом. И от них просто невозможно оторваться. И в первую очередь подготавливаю цукини. Обрезаю плодоножки, попки и разрезаю цукини на средние брусочки. Не надо их делать слишком маленькими. Кабачки солю, слегка так перемешиваю. Застилаю поднос бумажными полотенцами и выкладываю сюда кабачки. Мне надо, чтобы ушла лишняя влага. Тогда кабачки получатся хрустящими. Я их выкладываю на поднос и оставлю полежать буквально минут на 5. А сама все подготовлю для панировки. Панировку будем делать сразу в пакете. Я сюда добавляю 2 столовые ложки муки, столовую ложку кукурузного крахмала, добавляю сыр пармезан, здесь у меня где-то 30 граммов сыра. Если не хотите, пармезан можно не добавлять. Также на мелкой терке натру еще небольшой кусочек сыра моцарелла, здесь у меня где-то 50 граммов. Я хочу, чтобы кабачки получились такими сырными, с хрустящей корочкой. Как видите, все очень просто, без какой-либо грязной посуды, все делаем в пакете. Панировка на самом деле очень простая. Кстати, уже у меня на канале довольно давно был такой похожий рецепт, и я готовила кабачки похожим способом. И добавляю специи. Я добавляю приправу для барбекю. Вы можете использовать любые специи, какие вы любите. И также я добавляю сушеный чеснок, тоже чайную ложку. Можно немного перчика добавить. Теперь я хорошо все перемешиваю. Соль я не добавляю, так как кабачки уже посолили. Решила добавить еще одну специю, это куркума. Во-первых, она очень полезная, а во-вторых, она даст прекрасный такой красивый желтенький цвет. Добавляю буквально четверть чайной ложки. И вот в итоге такая панировка получается. Кабачки полежали, пустили сок, посмотрите. И теперь я их промакиваю бумажными полотенцами. Убираем эту лишнюю влагу. Посмотрите, снизу полотенце полностью промокло. Если вы отправите запекать кабачки просто так, не убрав эту лишнюю влагу, они не будут такими хрустящими, такими вкусными. И теперь панирую кабачки. Забрасываю их в пакет. Я все кабачки выложила в пакет с панировкой и хорошо все перемешиваю. Вот такая красота получается. Кабачки немного влажные, панировка к ним хорошо прилипает. Выкладываю кабачки на подготовленный противень. Я его выстелила пергаментной бумагой. Стараемся выкладывать их так, чтобы они довольно свободно лежали. Вот там, где панировочка немного не прилипла, можно вот так добавить. Стараемся выкладывать так, чтобы кабачки не соприкасались. Так они получатся более хрустящими. У меня здесь в пакете осталось вот буквально столько панировки. Здесь немного сыра. И я его сейчас просто раскладываю сверху на те кабачки, где не так хорошо прилипло. Если у вас сразу плохо прилипает панировка, оставьте кабачки немного в ней полежать. Они пустят немного сока и очень хорошо все прилипает. И сейчас я все отправляю в хорошо разогретую до 210 градусов духовку примерно минут на 20. Надо, чтобы кабачки хорошо подрумянились, подсушились и стали хрустящими. В конце ненадолго, буквально на пару минут, можно даже включить гриль. Приготовлю соус. И для этого мне понадобится огурец, натираю на терке для моркови. Теперь его хорошо отжимаю. Огуречный сок мне не понадобится. Но, кстати, кому интересно, для женщин это очень хорошая маска, огуречный сок. Можно пропитать ватные диски и положить под глаза. Добавляю отжатый огурец в йогурт. Фактически я сейчас готовлю греческий соус дзадзики. Натираю 2 зубчика чеснока на мелкой терке. Мелко порежу пучок укропа. По вкусу добавляю соль. И черный перец. Хорошо все перемешиваю. Обязательно надо попробовать на вкус, чтобы хватало соли. И в конце я добавляю немного оливкового масла. Соус готов. Друзья, вы только посмотрите, какие шикарные получились кабачки. Во-первых, они получились вот такого красивого желтенького цвета, все румяные. Я, кстати, даже гриль не включала.
Сыр очень хорошо подрумянился и так. Вот такие хрустящие. Именно благодаря сыру и панировке. И они подрумянились и снизу, и сверху. И как же вкусно их съесть именно вот с этим соусом. Уверена, такие кабачки понравятся всем. Обязательно их приготовьте.